Ты куда приехал? Рассказывай. Я там приехал на корот, который едет на вот Это ты где это. брала пиццу? В светофоре. А там оттуда ехал, и туда на ракету ехал, и сюда к Кириллу. Приехали мы сегодня. Хотели пораньше, но не получилось. Приехали уже вечерочком. В итоге мы все выпололи по-быстренькому. Пока мы с мамой за водичкой ездили, Саша вот там вот всю картошку прошел, а потом уже здесь мне помог мелочь. Ой, что-то расфокусировалась. Мангал зажгли. Хотим пожарить. Вот такие купили пиццы в светофоре. Не знаю, конечно. Там состава особо не видно. Ну, в принципе, посмотрим. Вот посмотрим, что из этого выйдет. На сковороде сейчас на мангале их пожарим. Давай, историческое событие. Да, мы хотим первый этот обжиг. Первый раз зажигаем костровую зону. Костровую чашу, да? Зачем? Your list to hit a for good. Hurry down the chimney tonight. I wait impatiently for you, my Santa baby. I really do believe in you. Christmas is waiting for you. Погибли у нас все саженцы, которые мы покупали в светофоре. Привезли вот новые. Вот будем их сейчас садить. Пересаживать. Да, после пересадки просто такое все лежит. Пересаживаем, получается, смородину. У нас тоже смородина. Тоже смородина, какая-то другая. Тут уже пошла малинка. Надеюсь, в этот раз, что все приживется. Но тут, в принципе, вот она уже даже с такими этими, как с ягодками. И здесь у нас получается тоже малинка. Она уже тоже цветет. Поэтому не знаю. А дальше тут у нас красная черемуха. Папа мне ее дал. Он когда лишнее выкорчевывал, у них она разрастаться начала. Вот он мне дал, я посадила ее. Не знаю, конечно, что у нас тут сейчас приживется. Нет, но я прям очень надеюсь, что все приживется. Хотелось бы, конечно. Но в эти лунки тоже... Вот у нас, получается, здесь слива не прижилась. А здесь смородина у нас была. Вот они не прижились. Вот мы думаем, что вот в эту лунку мы, наверное, посадим крыжовник. А вот в эту сливу. Ну, либо наоборот. Не знаю, вот посмотрим. Песочек купили для песочницы. А то там ее как кот наплакал. Ну, тут вот на донышке. Вот сейчас будем наполнять. Ого! Такой. Ты рад, что у тебя теперь много песка? Он Мама, мягкий. отходи. Мягкий, ну. Мягкий. Это еще мало. Еще надо будет покупать. Тут все мягкое. Ой, меня чуть не сос... Ну, уже хоть что-то. Папа, вот нет. Давай, камера не передает кочек. Везде пройдет. Can you feel the joy when Santa Claus comes to town? Так ты реально вездеход. В такой траве. Have you wrote your list to hit a for good? Hurry down the chimney tonight. Ты не пугай. I wait in